Не могу открыть, ни туда, ни сюда. Ромка и сын бегает, кричит, тетя Лариса, мы горим. Думаю, где горим? Я же думала, где-то упал просто с волной. А, в общем, Вадик говорит, давай ты с той стороны, я с этой, мне надо вы. Ну, если не окно, ну, тогда в окно буду прыгать. Но мне единственное спасло с той стороны, у меня там ролет. И получается, у меня там спальня, тут вы не злазите. Там вот такое громадное окно и кухня, там целая. А здесь вот это то было наполовину, оно вывернуло. А вот это, это просто какой-то был ужас и кошмар. Я только выходить, оно как гэпнуло, но оно упало, оно не разбилось, оно упало на кресло. У меня кресло под окном стоит. Ну, в общем, короче, выхожу я, я когда увидела этот ужас, но ну, это, ну, это Армагеддон, просто Армагеддон. Горит, пылает, горит. Не ну, то, что сараи горят, это... Ну, прямое попадание в квартиру. Просто прямое, они просто муж и жена, молодые, девочки 12 или 13 лет, они зарели жопу. Сейчас буду опять трогать. Вот. А парень внизу был, мама его, мамы не было его в Вали. Она была там нячит, родственницу Дену лет. И она звонит нам, мы уехали, нас забрал взять, Галины Паршини верхний, в санаторий Роща, там частный сектор. И она ей звонит, она говорит, Валечка, я не знаю за Андрея, мы уехали.